мои рекомендации как человека, да, который занимается не только проектированием, но и высадкой, да, и формированием всего ландшафта. Как рекомендация это все звучит прекрасно. Но вот зачастую в наших городах идет такая история, что ради условной ровной прямой дороги, так как города у нас автомобилецентричные, да, могут сносить холмы, да, там засыпать какие-то естественные углубления, вот просто выравнивая это все в какую-то такую единое полотнище. Это плохо, это неправильно. Вот что делать в таком случае, да,